Когда свинцовый свод давящим гнетом склепа на землю нагнетет, и тягу нам не вмочь тянуть постылую, а день сочится слепо сквозь тьму сплошных завес, мрачней, чем злая ночь. И мы не на земле, а в мокром подземелье, где мышь летучая осетинная мглой. Надежда мечется в затворе душной кельи и ударяется о потолок гнилой. Как прутья частые одной темничной клетки, дождь плотный сторожит невольников тоски, и в помутившемся мозгу сплетают сетки по сумрачным углам седые пауки. И вдруг срывается вопль меди колокольной, подобный жалобно взрыдавшим голосам, как будто сон теней, бездомный и бездольный, о мире возроптал упрямо к небесам. И дрог без пения влачится вереница в душе. Вообще тогда надежда слезы льет, как знамя черное свое тоска царица над никнущим челом победно разовьет.